Добрый день! Представляем вашему вниманию станки ручные профилегибочные компании STALEX серии ТР, это ТР-40, более мобильный такой легкий он станок, переносной можно. Усиленный станок ТР-60М для гибки профильной трубы и станок ТР-60, краска порошковая. Энергоемкие ручки, что у одного, что у другого. Ролики 45-й стали, каленые. Тут ручка более легкое вращение и удобная. Станок ТР-60. Для, для гибких труб круглого сечения. Также энергомичная. У него ручка вращения ведомого вала. Здесь ручка перемещения винта уже удачная. Ну и перемещение роликов для гибки разного радиуса. Станок Stalex TR40 применяется для личного пользования. Согнуть себе беседку, согнуть теплицу. TR60 – это полупрофессиональный станок, он усиленный. Используется для малых предприятий, частных предприятий. Единственное их отличие только, что ТР-60М для профильной трубы, а ТР-60 для труб круглого сечения.